Понеділок, 8 грудня, місто жовті води, оперативна нарада у міського голови. У зв'язку з відрядженням міського голови Василя Тарасенка оперативну нараду провів перший заступник Анатолій Мелюшко. Він звернув увагу на те, що після мітингу, який був 3 грудня біля виконкому, ініціативна група так і не надала письмових пропозицій від народу. Однак, кожен житель міста може надати їх до свого ЖЕКу. На сегодняшний момент э, инициативная группа так и не подала свои предложения вот, и замечания и пропозиции так сказать по поводу того что как они видят э, наше коммунальное предприятие в ЖЕВО вот не, не дали предложения пока по состоянию на сегодняшний день не дали свои предложения как ре, реформировать реорганизовать наши коммунальные предприятия и, скажем так, не дали предложения о том, как повысить его эффективность работы и качество на предоставляемых услуг. Ну, я думаю, что основной больной вопрос это тарифы за коммунальные услуги. Это как приоритетный вопрос. Вот, поэтому мы выступаем с таким предложением, то есть со среды будет надана информация по ЖЭКу номер 2, вот, где будут проводиться встречи с инициативными группами нашего города, которые, ну, от которых мы бы хотели услышать и увидеть их конкретные предложения в перечне предоставляемых услуг. Вот, ну и, скажем так, свои видения в том, как нам реорганизовать КП в ЖЭО, в плане того, чтобы повысить его эффективность работы и, скажем так, повысить качество предоставляемых услуг. Поэтому будет проводиться такая работа, и я все-таки прошу жителей города Желтой Воды организовать инициативные группы по домам, для того, чтобы можно было собрать эту информацию, проанализировать и принять, скажем так, справедливое и правильное решение в плане формирования тарифа за коммунальные услуги и, опять же, уточнить и согласовать перечень надаваемых услуг согласно нашего действующего законодательства. Питання з залу. Директор НТЦ-КОРО поскаржився на жорсткі умови роботи обленерго. Я представляю підприємство ДП НТЦ-КОРО. У нас йде задержка зараз на цілий місяць по бюджетній програмі. мы не получили деньги, а электроэнергию мы проплачиваем через бюджетную программу. Вот на сегодняшний день, 9 числа, мы не можем проплатить. Мы там написали гарантийное письмо, но э, эти службы не реагируют на эти гарантийные письма. Мы так вот э, из-за этого, значит, можем сорвать... Э, годовую программу и вот 70 человек тоже выйдут вот сюда и будут кричать дайте нам электроэнергию, но нельзя же мы целый год нормально платим за электроэнергию, один месяц там или где-то 15 дней не могут же свести на нет годовые показатели как только предприятие, но и города давайте реагировать на это. Это, чест... это частные структуры, я понимаю, но они же тоже должны понимать, что такое предприятие, для чего оно работает, государственное предприятие. Это не частное, это государственное предприятие. С этой проблемой и сталкиваемся ежедневно, ну как минимум два раза в неделю. То есть это касается и Водоканала, и, и, и вот уж сейчас касается ГАРО, но это касается и милиции, и УПСЗН, ну всех, всех предприятий, которые, скажем так, потребляют электроэнергию. Да, есть моменты, которые, ну... не зависят от нас, но мы делаем все для того, чтобы обеспечить электроэнергией в город. То есть, ну, скажем так, вы можете в рабочем порядке пообщаться с Ивановым Ивенья Анатольевичем, он вам рассказывает, как, как он решает эти вопросы. В принципе, я думаю, это, скажем так, вопросы, которые нужно решать кардинально. Но к сожалению, к сожалению, мы еженедельно, еженедельно, в неделю по несколько раз получаем перечень предприятий, которые будут ДТЭК отключать за неуплату электроэнергии. Есть, скажем так, статьи, которые идут через казначейство, оплата бюджетная. Вот, и, в принципе, сложно влиять на эту ситуацию. Единственное, скажем так... Ну, Методы, скажем так, действий, противодействия и для того, чтобы нас услышали ДТЭК, в принципе, есть. Милиция поведомила, что темнота на улицах сприяет сбежанию килькости злочинев. 5.12.20.30 житель города Желтых Ход возвращался домой на улице 50 лет, двое неустановленных, ударом сзади по голове, завладели его открыто завладели мобильным телефоном. Я продолжу, остановлюсь на грабежах. Нами установлен ранее, я докладывал, две недели назад были тоже ряд грабежей. По двум из них в отношении двух женщин установлен ранее судимый. Сейчас ведется следствие, он задержан в порядке 208 Криминального кодекса Украины. Идет следствие. Также зарегистрировано 18 краж. По кражам я остановлюсь. Нами также установлен гражданин, который терроризировал, я даже так назову это слово, от улицы Франко до улицы Маяковского кражами кабельной продукции в пределах... Сейчас идет следствие, опять же говорю, задержан он так же сам, в порядке статьи 208 Криминального кодекса Украины. Около 15 эпизодов, то есть он 15 дней выходил и совершал, причинял ущерб телекому, интернет не работал. И также продолжается у нас мошенничество. Я уже неоднократно выступал, уважаемые жители города Желтых Вод, не перечисляйте никакие деньги за предоставление, как бы сказать, представляется, милиция и ваш, ваши родственники попали в какую-то неприятную ситуацию. ДТП, мошенничество, кражи какие-то там. Не перечисляйте никуда деньги. Позвоните, установите, где ваши родственники сначала. У нас получается на той неделе вырезались кабеля. Вот на этой неделе вот сейчас есть информация о том, что начались похищаться люки колодцев крышке люков. Вот, в принципе ну, я думаю, что необходимо все-таки поработать с нами с нашими приемными пунктами, которые принимают эту кабельную продукцию, принимают эти люки, вот, они же ну, понимают о том что откуда этот проис, происходит и почему я думаю что ну скажем так проблема за, заложена в, в этом то есть если начать скажем так активную работу с этими скажем так приемными пунктами я думаю что когда принимать его не будут то в принципе его и смысла нету и воровать и скажем наносить ущерб тем же, тем же жителям города Желтой воды, которые пользуются интернетом, вот, которые могут попасть, провалиться в, в колодец, не дай бог, если еще канализационный, то это еще будет с летальным исходом. Вот. Поэтому я думаю, что нужно как-то ну, повысить профилактическую работу в этом направлении. Да, я согласен с вами, мы не прекращаем ведем работу в данном направлении, и каждый знаем, знает. знает тех, кто занимается оборотом с металлоломом, люки и провода принимать нельзя. Медико-санитарная частина повідомляє, что кількість инвалидов в месте «Желтой воды» в том числе и среди детей. По скорой помощи обслужено 214 вызовов, по неотложной – 164. Приобретено бензина на 290 гривен за счет средств населения, а расход у нас идет 279 литров топлива только на скорую помощь на неделю. При э, обращении... Из зоны АТО обслужено у нас 10 граждан, это переселенцы, из них 8 взрослых, двое детей. В станционаре на данный момент находится у нас двое взрослых, один из них в неврологическом отделении, это непосредственно участник боевых действий, который находился, находится у нас на реабилитации. И находилось двое детей, один в детском отделении, один в травматологии. Из травматологии ребенок уже выписан. Троим сделана флюорограмма. Все, в общем-то, патологии не выявлено. На прошлой неделе был день защиты от ВИЧ-инфекции, вы знаете, первого числа мы проводили круглый слой, я вам информацию давала по борьбе с сахарным диабетом и день инвалида. Мы участвовали в празднике и в музее, вручили нашим инвалидам 22 слуховых аппарата, которые мы купили за бюджетные деньги. Собственно, очередь, которая у нас была участников боевых событий по слуховым аппаратам, у нас уже очереди нет. Всего у нас находится 2384 человека на учете взрослых по инвалидности. Из них работающих 954. Это рабочего в возраста. Детей у нас 160. 5. За этот год у нас взято на инвалидность детей 14 человек. Самая большая группа – это врожденные поруки развития, 48 детей из 165 – это 29%. И очень большая группа – это заболевания нервной системы. Это 51 человек. Из них 26 человек – это неврологические заболевания, и 25 человек – это расстройства психики и поведения. И очень выросла группа сахарного диабета – у у нас находятся детей на учете с диабетом первого типа, которые получают инсулин. 11 детей. То есть тут зависит очень много от питания. Хочу обратить внимание родителей, потому что, видите, сколько дети потребляют сейчас шоколада, да, сколько потребляют сладостей, вроде бы и хорошо, но тем не менее поджелудочная да, железа не очень-то хорошо срабатывает. И поэтому, если у нас было один, два, три ребенка максимум с сахарным диабетом, то сейчас у нас их 11 человек. Это достаточно большая цифра на наше население. И э, хотела ответить на вопрос, э, у меня был депутатский вопрос после э, сессии по поводу обслуживания э, населения совхоза и э, водобуда, чтобы переместить их во взрослую поликлинику. Они, они у нас перемещены. У нас один день Павлова принимает в совхозе э, в среду. Остальные все дни мы переместили в поликлинику номер два. Ну, тогда вопрос депутата, он говорит, нет, неправда, не может быть. Перепроверила, действительно, она у нас, вот мы переместили, когда клинику семейной медицины сюда, у нас сейчас там у нас принимала сначала два врача, Бондик и Павлова, а сейчас там у нас принимают четыре врача. У нас сейчас там и Бондик, и Павлова, и э, Воронченко, вот, и еще, еще один кто-то из врачей тоже перешел туда. еще. В общем-то, четыре врача уже принимают в поликлинике номер два. И по больничным листам. К сожалению, ситуация не изменилась, и вы видели вчера тоже по телевидению, на, по центральному, э, во всеуслышание, то у нас очень много звонков, вроде бы как только мы одни, неправда, и Днепропетровская, и Запорожская, и Донецкая, и Харьковская область, и Киевская, точно так же, как и мы, не имеют больничных листов. Вроде бы уже напечатали, вроде бы уже тендер по Минздраву прошел. Наша, так сказать, предвыборная кампания закончилась, в которой пришлось мне так участвовать, да, вроде бы как подписан контракт в медсанчасти с Минздравом, но теперь я уже без ВО, теперь я уже начальник медсанчасти, да. Но, э -э да. Возможно, у вас. Спасибо населению. Как говорится, это не карьера, это большой кредит доверия. Его надо получить, теперь его надо еще и удержать. Да?